Электрические угри обитают в реках северо-восточной части Южной Америки и притоках среднего и нижнего течения Амазонки. Первые сведения об электрическом угре европейцы получили от испанских завоевателей. Первое детальное описание было сделано в 1729 году. Натуралисты не сразу поверили, что эти рыбы наносят удар именно электричеством. Предполагалось, что они каким-то загадочным способом замораживают свою жертву. Однако в июне 1772 года член королевского сообщества Джон Уолш доказал, что угри используют электричество для оглушения своих жертв. Будучи еще крошечной личинкой, электрический угорь может генерировать электричество в несколько десятков милливольт. Когда животное вырастает, кроме того, оно может издавать протяжный звук. Матерые взрослые особи могут достигать более 2 метров в длину и испускать вокруг себя в воде порядка 600 вольт. Ранее считалось, что существует только один вид электрического угря – Electrophorus electricus, впервые обнаруженный более 250 лет назад. Но в 2019 году исследователи опровергли эту теорию и нашли еще два вида – Electrophorus voltae и Electrophorus varii. Причем им удалось замерить вольтаж этих угрей. Первый испускал 860 вольт, в то время как второй максимум 572. Предыдущие замеры сообщали, что электрический угорь испускает максимум 850 вольт. Как мы видим, новый вид Electrophorus voltae является рекордсменом по вольтажу и, согласно исследователям, является победителем в этом плане среди животных. Этого вольтажа вполне достаточно, чтобы причинить серьезную боль существу размером человека, и он в несколько раз более шоковый, чем у электрошокера. Смертельные случаи среди людей из-за электрического угря чрезвычайно редки, но такое действительно может произойти. Они могут спровоцировать остановку сердца или вызвать дыхательную недостаточность. Может показаться, что эти электрические животные – это хулиганы, которые разряжают свой гнев без разбора. На самом деле они ощупывают окружающую их среду, общаются с другими угрями, оглушают жертву и отпугивают хищников. Недавнее исследование даже показало, что некоторые угри могут использовать электроэнергию для поимки добычи из-за укрытия. В своей книге «Искра с глубины» Тюркель поясняет, что римляне использовали живых электрических скатов на пациентов как средство от подагры и головной боли. Нигерийцы же бросали в катки с детьми несколько живых электрических самов. И сообщалось, что по крайней мере до 1661 года шоковая терапия электрическими скатами вылечивала даже самый тяжелый случай выпадения прямой кишки и матки. Как и многие древние методы лечения, вы можете удивиться, но они действительно вылечивали от той или иной болезни, пишет Тюркель. Как вы уже понимаете, не все больные были готовы пройти подобную электротерапию. В другом примере, приведенном Тюркелем, молодой мальчик-раб с кривыми руками и ногами ежедневно бросался в ванную с большим электрическим угрем. Иногда он мог выползать из воды благодаря своей собственной воле, хотя часто мальчика кто-то вытаскивал из воды. Но даже такое лечение не смогло выправить его кости. Один прусский натуралист, Фридрих Вильгельм Генрих Александр фон Гумвольд, исследовал коренные народы в Карибском море. Он стал свидетелем того, как индейцы ловили электрических угрей. Для этого в болото у берега реки индейцы нагнали 30 или около того мулов и лошадей. Весь этот хаос из копыт заставил угрей вылезти из грязи на поверхность, после чего индейцы устроили состязание, какая лошадь и мул выдержит удар угря. Трудно сказать, для какого животного тогда был худший конец. Через некоторое время угри вымотались, и их смогли вытащить из воды небольшими гарпунами. Однако к тому времени многие из лошадей и мулов были так обессилены, что они исчезли под поверхностью воды и утонули. Не намного лучше было и для электрических животных, которые попадали в лабораторию. Всякого рода вскрытия проводились с одной целью, чтобы понять, откуда берется электричество и как его можно накапливать. Но все изменилось после того, как в 1745 году была изобретена Линдейская банка, первый электрический конденсатор. Тем не менее, и сегодня ученые измеряют и анализируют силу тока электрических животных. В 2017 году Кеннет Катания сделал замеры силы тока, испускаемой электрическим угрем. Для этого он засовывал свою руку с проводом в воду с животным и делал замеры, причем безболезненно для самого исследователя. Оказалось, что электрические угри совершают скачкообразные разряды,
что значительно повышает эффект от электрического шока, к которому они приводят. Катани изучает нейробиологию хищников и их жертв. В 2016 году он подтвердил спорный 200-летний рассказ об угрях, выпрыгивающих из амазонских вод к шокированным лошадям. Задокументированная способность угря прыгать заставляла его задаться вопросом о сопротивлении и силе электрического удара во время каждого нападения. Катания сказал: угри настолько сложны, чем мы можем себе представить. Это животное может генерировать сотни вольт, но они также эволюционировали, чтобы очень эффективно использовать это электричество. Теперь вы понимаете, что человеку стоит избегать контакта с этой рыбой, поскольку электрический угорь не генерирует вспышки света, не издает звука. И все же животное может вызвать у вас оцепенение, если слишком близко приблизиться к нему. Вот в принципе и все об электрических угрях. Подписывайтесь на канал, если не подписались, и до скорой встречи. Всем пока!